Всем привет! Сейчас я вам расскажу про паровые электрокамины. Паровой камин – это вид камина, который работает от воды. В камин заливается вода, вода с помощью парогенератора испаряется, и за счет пара достигается имитация пламени. Данный вид камина абсолютно безопасен. Есть функции звука потрескивания дров и также регулировка высоты пламени. Данный камин можно встраивать в любую нишу из любого материала. Эти и другие виды каминов вы можете посмотреть у нас на странице.